так вот мы примерно стопим. В общем, Закопане — это большая прогулочная улица, туристическая зона с машинами, с гостиницами, с кафешками. Все то, что должно быть в туристической зоне. И мы думаем, что мы пойдем в горы чуть-чуть, относительно чуть-чуть, конечно, не в самые-самые. Повернем налево. Короче, мы хотим пойти не в самые-самые горы, а вот так вот по горам, по тропам и перейти на словацкую сторону уже. По горам. Перейти на словацкую сторону и там прийти на нужную нам трассу. Мы с Натахой, вот тропа, вот, оттуда идут люди. Но это такая начало туристической тропы, оттуда можно выйти реально в горы, как бы совсем в горы. Так вот, мы с Натахой посмотрели по нашей фланг-карте. В принципе, напрямую она показывает то, что до того места, до которого нам нужно дойти, всего-то 11 километров. Но это пешком по Это горам. пешком, и это по горам, то есть мы прекрасно понимаем, что это очень, это приличное расстояние. Мы попробуем это осилить. Люди берут деньги абсолютно за все. Скоро, наверное, будет ходить и дышать платно, реально. Вот, вы уже слышите, Наташа, я не успел включить камеру уже. Да, суть в том, что мы прошли буквально там 100 метров еще. И нам сказали, что 5 злотых с человека, пройти дальше по тропе, там касса стоит, все дела. Вот. Мы вот пошли искать место, где мы можем обойти. Не смотрю совсем в камеру, потому что реально продвигаемся сквозь горный лес. И это все, чтобы не платить 10 злотых, между прочим. Ура! Мы не заплатили на двоих 10 злотых. Это 50 тысяч наших. И пробрались таки. Потратили на это примерно 1,5 часа. Неимоверное количество сил. Что хочется сказать, это капец. Нет, это пиздец. Мы чуть-чуть, мы поднялись до определенного момента, да, но на самом деле все это не так легко, но мы подозревали, что все это будет не так легко. Вот, но дело в том, что просто время, Темнеет, через часа начался полтора-два будет темно, сейчас идет на самом деле большой-большой дождь. Вот. А нам по этой, примерно того расстояния, которое мы прошли, нам нужно до Словакии еще 5 раз такое расстояние пройти. За сегодня мы максимум, может, еще одно такое пройдем. То есть, не знаю, будем что-то решать, что-то думать, как бы мы вот по карте посмотрели, нашли какое-то более-менее место, где мы можем переночевать. Вот мы до него по тропе нужной нам идем. Ребят, мы надеемся, что нас немножко видно. Вот. Хотелось бы сказать немало слов по поводу всего произошедшего с нами этим вечером. Замечательного гостеприимства поляков. В данной области конкретно. Да. Вот. То есть Просто до этого поляки были очень хорошими людьми. кормили нас из мака, подвозили, говорили много хороших слов, давали много хороших советов. Вот, но сегодня, да, это должно было когда-нибудь произойти. Сегодня был просто капец. Короче, как вы поняли, да, мы пошли
приехали в Закопане и пошли в горы. Мы как бы планировали, мы не планировали, естественно, за сегодня все дойти. Мы планировали пройти какую-то часть, остаться и переночевать. Поставить палатку, да. Вот. Но пошел дождь как бы идет до сих пор, он уже идет, наверное, часа 4, может быть, больше. И, ну, то есть мы уже мы шли по горам полностью, вы видели до этого, мы шли по горам, полностью промокли, просто ужасно промокли, но ничего страшного. Мы по карте видели, что там в горах есть гостиница. Вот. Мы, естественно, не собирались как бы платить за ночевку в этой гостинице, мы хотели просто попросить, может быть, они пустят нас там, не знаю, поставить палатку в гараже, или там хотя бы в холле, ну где-нибудь просто место, где не льет дождь. Или хотя бы на каком-нибудь диване, или где угодно. Да нет, диван это уже шикарно было. Ну ладно, хорошо, под диваном. Вот, нас послали. Ну ладно, как бы, отель. Нам сказали, идите в какую-то корчму, возможно там, ну говори, возможно там, это корчма была, да? Нет, кузница. Кузница, возможно там вам помогут, тут не помогут. Но она такая была женщина, на самом деле, которой реально было видно по ней, что реально лень помочь. Ей реально позвонить лень своему главному, она сказала, что вы понимаете, что тут все за деньги. Я говорю, да, но мы же не просим номер в гостинице, мы просим просто угол для того, чтобы поставить палатку. Ну ладно, суть в другом. Идем мы дальше, а видим по карте чуть ниже пройти, ну там есть такая дорожка более-менее, чуть ниже пройти есть храм. Храм. Вот. Обитель всех святых. Ну, как бы дом Господень, в принципе, где, ну, по идее, как бы, по логике вещей, ну, не могут отказать в нуждающим. Мы пока искали вход в этот обитель, пока его нашли. Уже потемнело, потом мы нашли звоночек, позвонили туда, а там такой звоночек, как домофонный. Нам ответила женщина, она говорила только на польском, она говорила очень-очень много слов на польском. Но суть в том, что она нас не хотела туда пускать. Вот. Она нам пыталась объяснить что-то, почему они говорят, мы не принимаем гостей. Вот. А когда я ее там начал просить, говорить, что, понимаете, мы промокли, нам холодновато, уже темно, мы не знаем, где переночевать, она мне сказала, нельзя быть жадной гости, жадный плохо, мы не принимаем гостей, то есть... Короче, обвинила нас еще в грехе. Да, то есть мы просили у человека, который служит Богу, как бы помочь нуждающемуся просто в крыше над головой, а мне сказали то, что я жадный, а жадность, естественно, грех. Вот, так что, ребята, вы понимаете, молитесь. Не идите никогда в храмы. Вот. Дайте денег, и я замолю ваши грехи. Вот, а по итогу мы еще спустились ниже, тут такая, типа, небольшой горнолыжный курортик, вот. Мы тоже, уже было совсем темно, на самом деле мы уже очень устали, мы уже просто хотели где-нибудь переодеться и кинуть кости. И нам это удалось, найти местечко, мы рядом с гостиницей не с первого раза? Да, не с первого раза, мы рядом с гостиницей нашли... Тут гостиница есть одна, спросили у мужчины, который там на ресепшене, он сказал, что он, к сожалению, не может нам помочь, все комнаты заняты, но мы можем вот, короче, поставить палатку вот за гостиницей, тут есть такая крыша. И вот, собственно говоря, я вам утром покажу, да, эту веранду, нашу палатку в этой веранде. Вот мы здесь будем сейчас спать. Но у нас есть сухой пол и крыша над головой. Это лучше, чем было у нас полчаса назад. Все, всем до завтра. Мы просто нас попросили быстренько собираться, поэтому не было времени снимать палатку. Вот здесь вот мы поставили нашу палатку. Вот, ночевали, спали, вот где-то в 7 с небольшим к нам пришли, попросили уже начать собираться, вот мы собрались. На улице идет дождь, он не особо большой, но идет дождь все равно. И мы... Да, можете думать про нас, что хотите, но мы приняли решение, что мы не пойдем целый день по горам в дождь. Вот. Поэтому мы пойдем сейчас в Закопане и оттуда будем стопить в Словакию. Вот. Наконец-то нас подобрали ребята, Очень долго стояли. которые сами автостопщики, вот они подобрали
нас довезут прям до границы со Словакией. Вы не представляете, что только что с нами произошло. Как это было офигенно, Ребята, боже мой. Нет слов, короче, мы просто не снимали, потому что не было ни времени, ну и как И бы... ребята не хотели, на самом деле, ну, что-то говорить на камеру и вообще сниматься на камеру, поэтому как бы, мы их не засняли, очень жаль, кстати. Вот, Вот. в чем ситуация, короче, при этом за нами просто охуеннейший вид. Ребята, да, мы знаем, за нами просто охуеннейший вид. Нет, и машина. Вот, мы уже в Словакии, вот. Короче, ситуация была какая, ребята нас подобрали, они отвезли Был нас... ужасный дождь. Был ужасный дождь. Просто ужасный. Они нас подобрали, они живут недалеко, вот здесь это граница со Словакией, ну, недалеко от вот этой дороги, которая нам нужна. Деревни. Вы не представляете, Стоп, какие стоп, тут... стоп, Да, стоп, стоп. Вот. Они живут здесь, в деревне, и они нас взяли к себе, они сами автостопщики. Они сами они нас накормили. Они дали сходить нам в душ, в туалет. Они сказали, что если мы... Они дали свой номер телефона. Сказали, что если мы здесь, нас здесь не подберет, что мы можем им позвонить, они нас заберут, мы у них сможем переночевать. Вот. Они дали нам еды с собой в дорогу. Они нас отвезли вот сюда непосредственно на трассу, на границу. Мы уже в Словакии. Мы уже во второй стране. Мы едем с нашими новыми друзьями. Это Роман и Лидия. Вот это Роман, вот это Лидия. Вот. Мы едем, и все, что пока мы можем сказать о Словакии, это очень красивая страна. Мы в Кошице, мы доехали сегодня до сюда. Не хотим заранее гадать. Вот, мы позвонили как бы нашему хосту, нашли у людей телефон, позвонили ему, он сказал нам, нужно его подождать, он сейчас не дома. Пойдем в еще более крутую хату в Кошице, мы не хотим загадывать, но... Мы у нашего поста сейчас находимся, вот, но оказалось, что мы здесь совсем не одни. Вот, тут совсем дружная компания, да. Это Андрей, он из Москвы, Лена из Питера. Вот, этот наш хост Джозеф.